Ський прем'єр звинуватив одного з єврокомісарів у шантажі з погрозами. Кохебідзе заявив, що неназваний посадовець, нібито розповів йому про санкції в разі ухвалення скандального закону про іногентів і згадав про замах на голову уряду словаччини Роберта Фіцо. Сам прем'єр ділиться деталями. Розмови і не починає, тому коли і з ким саме вона відбулася, поки невідомо. Нагадаю, напередодні Кобахідзе заявив, що один із єврокомісарів згадав про замах на голову уряду Словаччини Роберта Фіцо під час обговорення скандального закону про іноагентів. Грузинський прем'єр звинуватив єврокомісара у шантажі. Мовляв, комісар нібито натякав на повторення історії із замахом уже із самим Кобахідзе. Наразі кілька країн Європейського союзу наполягають на санкціях проти Грузії, включно із призупиненням безвізового режиму. Якщо там все ж буде ухвалено відповідний закон. Но, тим часом Сполучені Штати Америки запроваджують візові обмеження і починають всеосяжний перегляд співпраці з Грузією через закон про іноземних агентів. Про це повідомив держсекретар США Ентоні Блінкен. Він зазначив, що коли грузини виступили проти закону, США побачили у діях влади ознаки кампанії залякування та застосування насильства для придушення мирного інакомислення. Кожен, хто підриває демократичні процеси або інститути в Грузії, у тому числі напередодні, під час і після виборів у Грузії, в жовтні 2024 року, може бути визнаний таким, що не має права на отримання американських віз відповідно до цієї політики, і позбавлений права на в'їзд у США. Ентоні Блінкен, держсекретар Сполучених Штатів Америки. Хатія Деканоїдзе зараз приєднується до нашої розмови. Це депутатка грузинського парламенту. Пані Хатія, доброго вам вечора. Добрий вечер. Вітаю. Пані Хетя, ми з вами спілкувалися тижнів зо два тому. Ви тоді якраз активно брали участь в акціях протесту проти ухвалення закону про іноагентів, Але ви самі ж тоді в інтерв'ю для України сказали про те, що у вас немає жодного сумніву про те, що цей закон буде ухвалений, але що потім на нього президентка грузинська накладе вето. Це власне і сталося. Тобто, ваші прогнози всі здійснилися. Тепер грузинський парламент і о. Ця от більшість, як ви зауважили, проросійська, готується подолати це вето. Ваш наступний прогноз: чи станеться це? Чи подолають вони це вето? Добрий вечір. Ну я думаю, що да, вони обов'язково будуть голосувати проти вето президента Грузії і. Честно говоря, я думаю, что я думаю, что все уже все уже решено для грузинской мечты и для Ивана Шили. Они а, в прямую взяли а, про русский а, путь и, честно говоря, вот это уже а, сказал тоже блин. Спробуємо налагодити зв'язок з пані Деканоїдзе, тому що важливо зрозуміти, якою буде подальша і позиція Грузії. Насправді позиції дуже різні. Позиція грузинської влади і позиція громадян Грузії вона дуже різниця, тому що питання прагнення до Європейського Союзу, до того щоб бути ближчими до європейської інтеграції, вона зберігається. Натомість, як ми вже частково почули, що це наближення, бажати бути ближчими до Росії воно значно перекреслює. Все те, до чого країна прагнула дуже багато років. Ну, зараз насправді багато і політичних аналітиків в Європі вони намагаються розгадати оцей задум правлячої партії грузинської mm -hmm. пані Катія. Повернулися до нас на зв'язок. Так, продовжуйте, будь ласка. Так, ну смотрите, все уже решено, я думаю, потому что даже Соединенные Штаты, вы знаете, что они накладывают уже визовые санкции, но не только визовые санкции, но и международные финансовые санкции тоже у них будет санкция по направлению для тех, кто нарушает права человека, для тех, которые являются агентами Российской Федерации в Грузии, так что все впереди. Я думаю, что они преодолеют вето, я думаю, что что для них уже, они решили сами для себя. Потому что, да, их детей выгонят с университетов США, их родственников тоже выгонят с США. То есть всех тех, которые реально, вот они же, то есть для нас хотят Россию, а для них все это нормально. То есть они, их дети учатся в Соединенные Штаты, в Европу, в Берлине, в Париже. Так что я думаю, что они уже решили реально вот Грузию взять и просто вот впихнуть а, в пасть России. А что касается Кабахидзе и Ванишули, вы знаете, вот я не знаю, вы знаете или нет, то там Кабахидзе сказал, что еврокомиссар Варфей, то есть угрожал его, угрожал его, я не знаю, пристрелить как фицу, я не знаю, шантажировал и так далее. То есть вот то люди уже сошли с ума, понимаете, наверное, да? Кабахидзе абсолютно, то есть, ненятный. Он, честно говоря, говорит заявляют такие вещи, которые я вообще в жизни никогда не слышала и не видела, например, то, что миром Украина, там Евросоюз, там Соединенные Штаты, Грузия, там правит, там правят какие-то масоны или глобальная партия мира. В общем, я не знаю. Вот это конспиративная теория, которой реально я честно уверена, что его не это верит. Это очень, очень, очень такая для нас щепетильная тема, потому что это касается судьбы Грузии. Так что протесты продолжаются. Вы знаете, что понедельник уже завтра большой протест тоже. Завтра день независимости Грузии, 26 6 мая. То есть в 7 часов у нас будет большой марш. Мы пойдем маршам то есть будем по, по, по улицам Тбилиси. А что вчера тоже был очень большой марш у Министерства внутренних справ, потому что вы знаете, что очень много наших соратников избивают. И, честно говоря, то есть никто пока не арестован. И никакое расследование не идет. И уже в понедельник уже комитет по правам... Нет, комитет уже, юридический комитет. И уже во вторник, я думаю, что они постараются преодолеть это. Як грузинами і спільнотою, яка зараз виходить на протести, буде сприйматися ось це рішення або можливе рішення Сполучених Штатів про те, що можуть бути візові обмеження, про рішення і обговорення в Європарламенті про те, що варто призупинити інтеграцію або взаємодію з європейським союзом, якщо буде відбуватися далі таким чином, і закон про єноагентів може бути. Тобто, все одно це блокування людей, які підтримують європейський союз з іншого боку. Ну, смотрите, пока это первый этап от, для санкций от Соединенных Штатов, потому что это пока фамилии они не, не говорили. То есть я думаю, что будут санкционированы те, которые будут голосовать за, за закон, русский закон, а потом уже пойдут финансовые санкции. То есть это санкции для Иванишвили, для людей очень... То для Каладзе, для Кубахидзе, то есть очень близкие ему люди, которые тоже в полисовете грузинской мечты. Так что я думаю, что это первый этап. Второй этап уже пойдет, я думаю, уже как бы вот санкции для для русских агентов, то есть агентов влияния, потому что тоже это, вы знаете, что есть очень такой законодательный типа в Сенате и в Конгрессе обеих, обеих палатах, потому что это очень важно. Американцы сказали, что четко поддерживают грузинский народ, но, конечно, санкции, которые сейчас заслуживает грузинская мечта, это для того, чтобы реально люди понимали и поняли, что у нас за вопрос национальной безопасности. А уже вот третья фаза, я думаю, что Евросоюз должен очень серьезно рассматривать тоже санкции, для, то есть визовые санкции, потому что вы понимаете, что вот эти люди, которые сейчас сидят в парламенте и голосуют за русский закон, они путешествуют в Брюсселе, они путешествуют, я не знаю, там по городам Европы, Евросоюза. И я думаю, что я думаю, что очень важно, чтобы Евросоюз, то есть страны Евросоюза тоже то же самое сказали, как и Соединенные Штаты. Я понимаю, что надо большой консенсус, но это очень важно для грузинского народа. А протесты, я думаю, будут, и люди, то есть очень злые. То есть сегодня, например, молодежь встречала по он читает лекции Госуниверситета. университета. Вы знаете, как он зашел? Он зашел через ту, ту, туннель с первого корпуса госуниверситета на второй корпус то есть он тоже не может уже в людях выходить, никто не может. И, честно говоря, они все понимают, потому что у них там дети граждане, гражданки США, то есть дети учатся в Берлине, в Париже, у них большие а, апартаменты в Париже, так что я думаю, что они понимают, да, конечно, то есть публично они говорят, что ничего не будет, там Иван Шули что-то знает, да и ничего он не знает, абсолютно. Он, он человек, который абсолютно, то есть схвачен таким Конспира... конспиративными такими заговорами он думает что единственное что это. Это Россия единственная, кто может сохранить его безопасность. И, конечно, он хочет, чтобы Тбилиси и, в общем, Грузия стала частью только территории, которая сохраняет его деньги и его персональная безопасность. Я не знаю, вы знаете или нет, я должна это сказать. Например, вот сегодня идет, прошел сюжет от пропагандического канала и меди. То есть это проправительственный канал и меди, который реально вот реально кремлевская пропаганда, занимается кремлевской пропагандой, они, оказывается, они путешествуют в Украине, они стоят на фоне, вот я не знаю, там, просто у меня слов нету, они стоят на фоне вот это, разрушенных домов и говорят, что вот, что творится в Украине, то же самое произойдет, может, в Тбилиси. То, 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 есть это тоже риторика, это же пропаганда, которую используют Кабахидзе и Иванишвили. Я думаю, что все уже ясно, сейчас уже как бы Зараз уже я думаю, що чи важна, щоби ми збавилися тивані мечты, потому тому они реально всі сашли ума. Тобто, це може відбутися в тому да. разі, якщо не буде проголосований закон про іногентів. Вірно е, так... е, це я думаю, це пов'язано розв'язка близька. Так, 4 місяці до виборів парламентських. Ну, смотрите, я думала, что они проголосуют. То есть это я так думаю. И даже это, даже это может быть, я сейчас очень такой... Я думаю, что это мое субъективное мнение, что да, они должны проголосовать, потому что Грузия и Грузина и вся, весь мир должен знать предателей и агентов влияния России в Грузии. То есть это очень важно. А что касается выборов, да, 4 месяца остаются до выборов. Вы знаете, что сейчас идет большая консультация с оппозиционных политиков, оппозиционных партий, какая будет конфигурация, будет ли большое единство, большое единство. Так что я думаю, что грузины уже все понимают. Грузинский народ очень мудро действует, они понимают, что что у нас за путь, они понимают. Потому что сейчас США, вы знаете, например, там было заявление от от США, что если будут выборы демократические и свободные, то США предлагают безвизовый режим. Соединенным Штатам, и, то есть free trade agreement уже как бы с Грузией, и уже большой такой милитаристический пакет, который, военный пакет, который очень важен для нашей армии. Так что для безопасности. Но этого не произойдет, если останется Иванишули. Так что мы все понимаем, что, какая у нас цель и что мы должны сделать для этого. Пані Хатія, ми вам вдячні надзвичайно за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Ну що політичне життя в Грузії в нашій Дякую. дружній країні так налагодиться і ми продовжимо разом рухатися до повноцінного членства в Європейському Союзі. А це буде лише невеликий епізод, який от зараз стався. Дякуємо вам звичайно. Дякую, слава Україні, слава Грузії. Героям, Героям слава, слава. Хатія Деконоїдзе. депутатка грузинского парламента была с нами на прямом связке.